Ситуация, которая сегодня складывается у нас в Николаевском регионе и в целом Украине, довольно неоднозначна. Есть разные контрасты и есть разные задачи. Вот, казалось бы, мы до 1 часов вместе с Радом Дмитриевичем решали очень серьезную задачу, которая связана с народно-хозяйственным комплексом, которая связана и необходима для жизни и действий города Николаева. Это развитие перспектив работы нашего Николаевского аэропорта. Сейчас мы провели совещание, согласно которых должны делать совсем другую задачу. Задача заключается, если в двух словах, это сохранить, защитить и соединить нашу ныненкую Украину. Поэтому в этих вопросах есть очень серьезная поставленная задача над которым нам сейчас придется все вместе работать. Это будет работать одна команда, один коллектив, потому что те законы, которые сегодня мы должны выполнять в режиме государственных задач под народно-хозяйственный комплекс, под режим реально рабочего времени, это одни законы. Законы, которые поступают при режиме других вопросов, они немножко по-другому отличаются. Поэтому тут вопросы не обсуждаются, а выполняются. Задачи, которые перед нами стоят, реально выполнимы. Они не панические, они полностью понимаемы, находятся под контролем, и мы их будем реализовывать. Конечно же, сегодня нужно будет как-то объяснять и рассказывать, что ничего не происходит. Идет параллельно рабочий промышленный комплекс, идут, работают все структуры, идет подготовка к тому, что нужно нашу Украину, нашу Украину защищать. Я думаю, что областная рада, военный комиссариат и мы, как администрация, значит, сделаем все необходимое, чтобы минимизировать какую-либо панику, а тем более какие-либо непонятные вопросы, которые возникают. Вы знаете, что вчера в Верховной Раде было принято закон про мобилизацию, и этот закон был подписан выполняющим обов'язком президента. І мова йде про те, щоб сьогодні привести у відповідну бойову готовність військовозобов'язаних людей, військовослужбовців для виконання поставлених задач, які сьогодні стоять перед українською державою, перед українськими збройними силами. На виконання цього указу президента сьогодні відбулося засідання керівників силових структур, представників органів місцевого самоврядування. Під головуванням Миколи Павловича відбулося перше засідання, де було визначено пріоритети. Мобілізаційної роботи на території Миколаївської області визначено відповідальних за проведення цієї роботи, визначені місця дислокації людей, які повинні будуть за потреби виконувати поставлені перед ними завдання, визначені вимоги до забезпечення, там моторесурс, матеріально-технічне забезпечення, інші вийди. Які передбачені і законодавством, і передбачені тими рішеннями, які сьогодні розглядалися і приймалися. Ви прекрасно розумієте, що це є результатом і наслідком тих подій, які сьогодні мають місце на території Автономної Республіки Крим. Крім всього іншого, є безліч інших загроз, які піддають сумніву територіальну і державну цілісність і суверенність Української держави. Тому розраховуючи в першу чергу на Ті завдання, які сьогодні стоять перед українською державою, перед Збройними силами України, перед Службою безпеки України, УМВС України, Миколаївської області, Міністерство надзвичайних ситуацій, було розроблено план заходів, і, в принципі, відповідно до цього, ми звертаємося завдяки вам до жителів нашої області, до українців разом із тим, щоб вони спокійно і злагоджено сприймали ті завдання, які сьогодні будуть ставитися військоматами, які сьогодні будуть ставитися іншими. Відповідными подпорядкованными подрозделами для того, чтобы обеспечить належные мобилизации жителей нашей области. Сегодня, согласно указу президента, мы на территории Николаевской области начали проводить частичную мобилизацию людских и транспортных ресурсов, в определенные Генеральным штабом, воинские части и другие воинские организационные структуры. В первую очередь я бы хотел сказать, что работа это плановая. Люди, которые в мирное время были приписаны к воинским частям, они будут Вызваны, призваны на службу по мобилизации. По поводу паники ее здесь просто не должно быть, потому что нет места паники. Мы проводим плановую работу. Я хочу обратиться ко всем военнообязанным, которые приписаны к воинским частям. Необходимы им явиться военные комиссариаты по месту жительства согласно того адреса, который указан в мобилизационном распоряджении. Для всех остальных военнообязанных я прошу явиться в военные комиссариаты для уточнения данных воинского учета. Также обращаюсь к руководителям организации предприятий любой формы собственности, согласно законодательству, вы должны провести учет военнообязанных, которые работают, трудятся на ваших предприятиях, и, соответственно, этому учету также направить военные комиссариаты, либо ваших представителей со списками, либо непосредственно военнообязанных сразу военные комиссариаты. Помимо личного состава поставляется техника национальной экономики Украины для укомплектования войск на период мобилизации в военное время. Здесь то же самое. Я считаю, что все руководители крупных организаций, крупных предприятий, которые имеют технику, они понимают состояние дел вообще в стране, понимают суть этого вопроса, и я думаю, что не будет у нас недопонимания, не будет, скажем так, укрывательства этой техники либо еще каких-то других шагов, которые повлекут за собой уголовную, в том числе, ответственность. Поэтому я прошу всех выполнять свой Конституционный долг выполнять долг мужчины, воина и гражданина нашего государства.